Как это вот называется, скажите, пожалуйста? Что за находка, блин? Что это, совдепи или что? Что такое тут застряло что-то? Что это, пуля застряла или что? Подождите, это не ствол случайно? Это вряд ли какой ствол. Это чего, блядь? Бабушкиного внука. Это разорванное что-то, да? А тут что-то алюминиевое внутри, как будто пуля была или кабель. Я не знаю. Проверю еще сейчас. Еще что тут есть.